Мне обидно за ветеранов Великой Отечественной войны, которые должны были бы сидеть вот здесь в студии, а не вот эти ряженые и вот эти, которые ни дня не были на фронте. Очень хорошо. Ветераны Великой Отечественной подожди. Подожди, войны. Подожди. Которая... Что, что вы делаете? Что? Стоп, стоп, стоп. Ветераны что Великой вы Отечественной что? войны, которые Под... жизни положили жертву эту страну, вы, вы... которые отдали свое здоровье, сейчас смотрят и плачут на этот церковь. Подождите, подождите. Слушайте, ну зачем вы провоцируете людей? Зачем? Савик, я вы людей? общался с ветеранами Великой Отечественной и войны. Что? И я знаю, как и что? люди относятся к Знамени Победы. Я знаю, как люди относятся к своим героям. Я знаю, как люди тратили свою жизнь, свою молодость для того, чтобы защитить эту страну. Сейчас, когда вы стираете право людей гордиться тем подвигом, той великой кто победой, стирает? которую они заслужили ценой своей жизни, это позор. Лично для вас и для тех, кто не помнит своих отцов, которые положили жизнь за победу и за свободу. Я уверен, что ветераны, ваши отцы, я не, не поддержали бы вас, не хочу говорить. Но слова, слова, пожалуйста. Да, ну, оценивайте то, что вы говорите. Савик, я бы вас понял, если бы здесь сидели герои Великой Отечественной войны. Ой. Вы могли это сделать. <звязывается> сейчас, вы сейчас, усвоите сейчас в микрофон. Смотрите, да, вы сами прекрасно знаете, что живых ветеранов остались единицы. Да, и не надо этой риторики. И сказать, не надо в этого папа. Остались тысячи. Да. Я это знаю по да. Я работаю с этими цифрами, работаю с советами ветеранов, с теми, кто отдавал жизни за победу. Ладно, раз вы, раз вы людей спровоцировали, вы их спровоцировали. А нормальный способ да, уйти от провокации, это дать людям слово. И вы выслушайте все они, что они вам скажут. И говорите. Сторожук Анатолий Иванович, ветеран. Ветеран труда. Ветеран награжден медалью ветеран Советского Союза, когда-то было. И ветеран Киапо. Проработал 37 лет на испытании самолетов. Техникум проработал. И мне сейчас говорят. И заработал пенсию, товарищ Лукьянов, тысячу гривен. Я глухой. Понимаете? По українськи я мовив по українськи я глухий, і таку пенсію заробив. Представляєте? По дві зміни працювали, дві зміни. А ви кажете, кого ви сюди пригласили? Розумієте, ні? Що б ви на нашому місці сказали, якби ви мали таку пенсію і голодні босоногі по стерні ходив на Вінниччині родився босяком? Розумієте? На що ми жили? Ганьба державі, яка до цього привела держава, оце благодаря вашій партії ви довели до цього. І ви доведете вовсе. Не знають до чого, понімаєте? І ви таке говорите, тому що ви цього не пізнали. Ви розумієте? Ви що ви нас ніколи не поймете? Все, спасибо. Следующий, пожалуйста. Шевтюк, Олександр Григорович. 51 рік стажу і ще працюю. Партія регіони. Я хочу сказати, зараз в церквах моляться. Хай нам Бог здоров'я дасть, пережить донецьку власть. Далі, і скажіть своєму прем'єрму, хай він вибачиться перед учасником війни, перед дітьми, перед всім українським народом, яке він сказав, ганебне слово, хай не скиглять, беруть лопати і йдуть працювати. Да, учасники війни брали лопати, вони копали окопи, вони копали ями. Вони все робили. Ми, діти війни, з п'яти років працюємо і ще зараз маємо в руках лопату. Ще. Ви розумієте, ви сказали слово скиглите. Ми не скигли. Весь уже український народ, народ звив після ваших реформ, після добавок до пенсії. Ви мені теж додавали до пенсії 363 гривень. Але це копійки. І ви говорите, що ви додали гроші, цей народ український скиглить. Він не скиглить, він виє, тому що жити далі не можна. Задумайтесь. Я хочу обратиться товаришу Чещі Колукяну. Ви пам'ятаєте, коли ваш прем'єр-міністр сказав... Ставтесь, пожалуйста. Зрянська Анатолія, Київ. Когда он сказал, зато у нас капуста дешевая. Сколько сейчас стоит капуста? 22 рубля. 22 рубля стоит капуста. Где эта капуста? Где эти деньги? Второе пенсия у меня всего 830 рублей. 830. Так отработал. Так ослужил в то время хорошо зарабатывал, а так и получилось. А жить невозможно. Карплата в этом месяце я заплатил аж 835 рублей. Ну, жена и дети заплатил, а дети брали деньги нету. Вот ваша партия руководства, регионалы. Это вчера произошло? Это? Капуста? Капуста давно уже произошло. Давно уже произошло капуста. А меня до слез тронули ваши И слова. пожалуйста. Скрипченко Марина Петровна, когда вы сказали, это же сидят не ветераны, а дети войны. Мне 70 лет через два года. Понимаете? Кого вы здесь созвали, кого вы здесь созвали? Я первый раз здесь, первый раз, и голосовала только я сама. Боже, за меня никто не голосовал и не нажимал, понимаете? Вы оскорбили до глубины души, хотя у меня 46 лет стажа. Я инженер по образованию, пенсию имею вот такую, на которую не проживешь, на которую не полечишься. А вы оскорбляете нас, сидящих 70-летних. Вы кого собрали? Разве можно так говорить? Фролова Людмила Владимировна. Я хочу сказать, что мы все глубоко уважаем участников войны. Потому что наши отцы, деды воевали. Мы каждый раз в День Победы висит с нами, не висит с нами. Мы идем и низко кланяемся. И идем с цветами к памятнику славы. И мы подходим и всем воинам кладем гвоздики. Дело же не в этом. Дело в том, что, на какая-то элементарная человеческая совесть у тех, кто руководит нашим государством. Как можно прожить на 800... Вот у меня стаж 45 лет. Я проработала в этом кристалле, в котором сейчас эта студия. Проработала экономистом. Что я имею? 800 гривен пенсия у меня. Ни, ни, лекарства не купи, ни одень что-то на себя нормальное. В общем, вы должны понять, что здесь не вяженные сидят, а простые украинцы. Я, Валентина Володимировна, хочу звернутись конкретно до Лукьянова. І до чечетова, що я мушу зробити, як стати перед вами на коліна, щоб вас більш тут ніколи не бачити? Як ви можете говорити таке? А безсильники ви. Я проробила теж 40 років, я інвалід. По онкології, і мій батько з перших днів загинув там на війні. Він хоче бачити ваш прапор. Він не хоче бачити цього іздівательства від вас над нами. А йому не цікавить ваш прапор. Куди кошти його одівайте, наряжайтесь, ходіть, гуляйте, пийте в своїх хоромах, але не, не зачіпайте. А ви боріться, хоч які ми хворі ми вам поможемо, вірте нам, і наші внуки готові допомогти, щоб ніколи не бачити, не чути цих біліжором, біліжором безграмотних, бо тільки язики допаліють. Вибачте, вибачте.